плывем из Динара в Сен-Мало. Такая качка, я бы сказала, присутствует. Вон впереди старая крепость Сен-Мало. Вот маленькая яхта. Пасмурно. Вы знаете, удивительно. 17-18 градусов. Ну, я прям удачно оделась. И Гюля тоже. Мы ходим практически все время в худи. В кепках или в шляпах. Худи, очки солнечные. Здесь 17-18, как будто 22-23 градуса. Вот, например, в Алма-Ате в пасмурную погоду. Гольфстрим, как говорится, работает. Нет такого холодного ветра, он теплый. В предыдущем видео я показывала, как горожане купаются в такую погоду. Это для них летняя температура, и это нормально. Так что следующий репортаж будет из Сен-Мало. Всем привет!